Случилась эта история в славном городе Флоренции. В каком же другом городе она могла случиться? Речь ведь пойдет о прекрасных статуях. А ведь как раз Флоренция и прославилась на весь мир великими воятелями, художниками и зодчими. Так вот, жил в славном городе Флоренции молодой скульптор Флорио. За статую, высеченную его резцом из мрамора или отлитой из бронзы, платили огромные деньги. А между тем Флорио оставался жалким бедняком, чуть ли не нищим. Да и имени его почти никто не знал. Зато не сходило с уст ценителя искусства имя его учителя, мастера Фабиана. Фабиано и впрямь когда-то был хорошим воятелем и живописцем. Со всех концов Италии к нему приезжали молодые художники, чтобы учиться у него мастерству. Но слава вскружила голову Фабиана. Он слишком много думал о блеске своего имени и о богатстве. Дружбу он старался водить только со знатными сеньорами и добился знака внимания даже от самого герцога. Все реже он брался за резец или кисть. В эту пору и поступил к нему в ученики 15-летний юноша Флорио. «Скажи, мастер, — спросил он в первый день, — как изваять статую, чтобы она была прекрасной?» «Очень просто, — засмеялся Фабиано, — и очень трудно. Я отвечу тебе словами величайшего из мастеров, словами самого Микеланджело. Возьми глыбу мрамора и отсеки от нее все ненужное». Флорио много думал над этим советом, а еще больше трудился. Прошел год, второй и третий. Как-то Фабиано поздно вечером, вернувшись с шумного карнавала, заглянул в свою мастерскую. В дальнем углу горевала одинокая свеча. При ее свете работал Флорио. Фабиано неслышно подошел сзади и замер восхищенный. Так прекрасно было изваяние, вышедшее из-под резца юноши. Фабиано с горечью подумал, что ученик опередил его. Восхищение сменилось завистью, потом страхом. Он словно слышал, как повсюду говорят о Флорио, а о нем Фабиано молчат. Веселая карнавальная маска выпала у него из рук. Флорио вздрогнул и обернулся. Увидев Фабиано, он поклонился и сказал: «Взгляните, мастер, достиг ли я чего-нибудь?» «Что ж, работа неплоха», — ответил небрежно Фабиано. «Ты не напрасно трудился. Но доверься моей опытности. На творения безвестного художника, как бы хороши они ни были, никто и смотреть не захочет. Толпа поклоняется громким именам. Но я помогу тебе. Я согласен вырезать свое имя на пьедестале твоей статуи. Я сделаю больше. Я уплачу тебе за нее 100 флоринов, хотя никакой прорицатель не скажет, выручу ли я даже 10-ю часть этого». «Спасибо, учитель!» — воскликнул простодушно Флорио. «Как вы добры ко мне! Лучшая для меня награда, что мою статую увидят люди, и, может быть, она принесет кому-нибудь радость. Если ты будешь работать не хуже, я, пожалуй, соглашусь поставить свое имя и на других статуях. И за каждую из них я буду щедро платить тебе по 100 флоринов. Но помни, никто не должен знать о нашем договоре». «Клянусь своим резцом», — ответил юноша, — «из моих уст никто об этом не услышит». Вот почему Флорио оставался нищим и безвестным, а слава Фабиано засияла новым ярким светом. У Флорио был друг, молодой поэт Симоне. Хотя один работал резцом, а второй сплетал слова в причудливые узоры, мыслями они были близки, как кровные братья. Долгие часы они проводили вместе, гуляя в окрестностях Флоренции. Симоне часто читал свои стихи и стихи иных поэтов. Флорио же всегда говорил о творениях других мастеров,
и никогда о своих. И Симоне не раз спрашивал себя, почему Флорио, который как чуткая струна отзывается на прекрасное, прозябает в подмастерьях и сам, как видно, ничего не создает. Удивлялся он и другому. Во имя Вакха, бога веселья, объясни мне, как этот придворный блюдолиз Фабиано может извлекать из мрамора полные жизни и мысли статуи? Говорю тебе, Флорио, тут кроется какая-то тайна. Флорио только грустно улыбался в ответ. Но однажды случилось так. Флорио условился встретиться с Симоне, но тот не пришел в назначенный час. А Симоне как раз сочинил новый сонет и непременно хотел прочесть его другу. И вот, недолго думая, Симоне отправился в мастерскую Фабиано. Однако двери мастерской были заперты. Тогда Симоне вспомнил о том, что как будто в доме есть еще второй вход для слуг. Он прошел во внутренний дворик с фонтаном, поднялся по узкой лестнице на галерею и через кухню вошел в дом. Навстречу ему не попалось ни одной живой души, да и в мастерской было пусто. И все же Симоне чувствовал, что в доме кто-то есть. Пройдя множество комнат и коридоров, он вошел в пристройку, находившуюся в самом отдаленном углу здания. Наконец Симоне разгадал тайну Флорио и Фабиано. Флорио стоял перед статуей. Она, казалось, уже была закончена. Но Флорио снова и снова касался резцом белого камня. И каждый раз Симоне поражался необходимости прочерченной линии. Статуя изображала девушку, почти девочку, смотрящуюся в зеркало. Ее лицо, руки, плечи – все говорило о том, что она предчувствует счастье, сама еще не зная, каким будет это счастье. Статуя не была похожа ни на одно творение, когда-либо виденное Симоне. И в то же время она была будто родной сестрой всех тех статуй, которые принесли настоящую славу Фабиано и на которых стояло его имя. «Теперь я знаю правду», – воскликнул Симоне. «Какой же он негодяй!» Флорио оглянулся и побледнел. «Молю тебя, молчи, если ты не хочешь сделать меня бесчестным человеком. Я поклялся ему свято соблюдать договор». «Но ведь ты же мне ничего не говорил, я все увидел сам», – возразил Симоне. «Фабиано этому никогда не поверит», – покачал головой Флорио. И он так просил своего друга хранить случайно раскрытую тайну, что Симоне согласился. Спустя неделю Фабиано объявил флорентийцам, что он закончил новую статую, и что каждый, кто хочет, может прийти на нее посмотреть. В среду ровно в 12 часов он снимет с нее покрывало. В среду ровно в 12 часов в мастерской Фабиано собралось много народу. Тут были художники, музыканты, знатные горожане. Сам герцог с придворными пришел посмотреть новую работу воятеля. Был здесь, конечно, и Симоне. А в стороне от всех стоял безвестный подмастерье Флорио. Многие из присутствующих даже не знали, как его зовут. Вот Фабиано сдернул холст, закрывавший статую. Толпа, собравшаяся в мастерской, замерла в восхищении. Первым заговорил герцог, ведь он был самым знатным, и ему подобало сказать первое слово. «Благодарю тебя, мой Фабиано, за доставленную нам радость. Лукавая прелесть этой девушки возвращает нас к далеким дням нашей юности, когда все еще было у нас впереди, и все было неведомым и манящим. Твоя статуя полна жизни, не хватает только, чтобы она заговорила». «О, Ваше Величество, я счастлив вашей похвалой», – отвечал, низко кланяясь герцогу Фабиано. «Льщу себя надеждой, что это заслуженная похвала. Если бы статуя в самом деле могла заговорить, она рассказала бы, скольких бессонных ночей и дней, полных труда, стоила она своему Создателю. Все
Все разразились рукоплесканиями в ответ на эту короткую речь, полную скромного достоинства. Не рукоплескал один Симоне. Он смотрел на своего друга. Глаза Флорио были полны слез. Тогда Симоне шагнул вперед и обратился к статуе. От нежного лица струится тихий свет. Ты юность и мечта, и тайна. Ты тщетно ищешь в зеркале ответ, разгадку красоты твоей нежданной. А мы стоим, смущенные толпой, на мраморное глядя изваянье. Скажи нам, молчаливая, открой, чье ты создание? И вдруг статуя заговорила. Она не сделала ни одного движения, только чуть приоткрыла изогнутые, словно лук, стрелка губы. Статуя сказала: «В тиши ночей медлительный резец меня из камня вывел к свету. Не Фабиана, нет, мне Флорио отец, безвестный Флорио, хоть он молчит об этом». Произнеся эти слова, статуя сомкнула губы. Но тут гневными голосами закричали другие статуи, ее сестры и братья. «Сотрите с нас неслыханный позор! Нас создал Флорио, а Фабиана – вор!» И снова в мастерской наступила тишина. Все стояли, словно пораженные громом. Потом огляделись по сторонам, ища глазами Фабиана, но его уже не было в комнате. Бежал ли он от упреков своей нечистой совести? Испугался ли заслуженного гнева герцога и презрения сограждан? Неизвестно. Только никто никогда его больше не видел. «Флорио и вива Флорио! Да здравствует Флорио!» дружно закричали собравшиеся в мастерской. А герцог сказал: «Кто пасет своих овец на чужом пастбище, рано или поздно потеряет всю отару. Все лисы когда-нибудь да встретятся в лавке меховщика. Если черт прикроет рога, его выдаст хвост. Если он подберет хвост, его узнают по копытам». Пусть негодяй Фабиана теперь твердит про себя эти поговорки. Но объясни мне, Симоне, какой силой ты заставил заговорить мрамор? Я думал, что в наш просвещенный век чудес не бывает. Симоне ответил: «Но тут и не было чуда. Посмотрите на статуи, Ваше Величество. Они безмолвны, но и сейчас они кричат о том, кто их изваял. Всякое истинное произведение искусства, будь то картина, скульптура, музыка, говорит голосом своего Творца. Я постарался лишь сделать этот язык более внятным». Сотворить нежность. Далеко-далеко, в чарующем краю благолепия природы, где игривые барашки морских волн бережно ласкают желтый песок, где странник ветер, играя листвой, поет чудные песни, где волшебный свет таинственных звезд врачует душу, где на рассвете солнце рисует чудные узоры на небесном полотне, там, где в млечной раздымье сверкает негасимая звезда любви, есть дивная страна. В маленькой деревушке на окраине жил юноша. По вечерам, закончив нелегкий труд, юноша усаживался подле покосившегося забора и принимался творить красоту. Умелыми и ловкими руками старательный юноша создавал искусные шедевры из песка. Песчинки сочились сквозь пальцы, но юноша не унывал. Тепло и усердие вознаграждалось. Из песка возникали невиданные звери, птицы, роскошные замки и даже вычурные цветы. Хрупкие творения из песка получались столь подлинными, что казалось, от прикосновения ветра оживут. «Зачем ты творишь никому не нужные скульптуры? Ведь на завтра солнце высушит воду из творений, а ветер разнесет песчинки по округе. Статуя исчезнет, как и другие, в которые ты вложил душу. Когда творишь красоту, становишься счастливее.
Вчера ночью мне пригрезилось море, и я создал русалку. Этой ночью видел горы, и возник этот быстрокрылый орел. Даже если никто не увидит моих скульптур, они скрашивают мое одиночество, наполняя мир красотой. Случайные прохожие, увидев изваяние, останавливались, дабы разглядеть изящные изгибы и вычурные контуры, и неизменно восклицали: «Какой глупец, бессмысленно растрачивающий время!» Но на следующий день, как только зажигались на небосклоне первые звезды, подле старого забора появлялась новая скульптура из песка, пленяя прохожих неповторимостью. Однажды в дом юноши пришла девушка. «Ты создал множество скульптур из песка. Сотвори для меня нежность», – задумчиво промолвила красавица. «Нежность невозможно сотворить», – ответил юноша. «Ее надо чувствовать». «Почему-то мне всегда не хватает нежности. Довольство всем не дарует бесценного. Нежность бесценна. Оттого она так мне необходима». «Я попробую», – неуверенно откликнулся юноша. «Только здешний песок не годится. Если я смогу разыскать другой песок, я попробую сделать новую скульптуру». Много дней подряд юноша уходил в далекую бухту, возвращаясь с котомками прибрежного песка. Настал долгожданный день, когда бесчисленных песчинок было заготовлено множество. Юноша принялся творить нежность. Небеса посмеялись над безумцем, дерзнувшим запечатлеть чувства. Непослушными песчинками играл летний ветерок, разрушая сделанное. Но юноша не печалился, старательно прилаживая новые и новые очертания нежности. Прошло много времени, и долгожданная скульптура нежности была завершена. Яркие солнечные блики нежно обнимали плавные изгибы творения, отчего казалось, что даже легкое прикосновение ветра способно оживить скульптуру. Девушка, взглянув на скульптуру, не узнала свой облик и задумчиво спросила: «Неужели так выглядит нежность?» А ночью на небольшое селение пролился дождь, неся чарующую влагу всему живому. Проворные дождинки смывали треволнения прошлого, убегая нескончаемыми потоками в воды безбрежного океана. Животворящая стихия подарила белоснежной статуе вечность. Летний дождь сковал навечно песчинки. Скульптура была столь великолепна, что вскоре попала в один из музеев, подарив мастеру всемирную известность. Любой, когда-либо видевший статую, наполняется невиданными чувствами, в которых царствует бескрайняя гармония и нежность. Так безвестный мастер даровал мирозданию неподдельную нежность, оставив любовь в веках. Впрочем, это уже совсем другая история. В одной далекой-далекой стране жил-был скульптор. Он был очень известным, так как мастерски выполнял свои работы. У него всегда было много заказов. Иногда у него даже не хватало времени доделать те скульптуры, которые он мечтал выполнить, так как все его заказчики занимали высокие посты в государстве и не любили ждать. Однажды вызвал к себе мастера властелин Востока и заказал сделать скульптуру с него. Он славился своим богатством, огромной властью и жестокостью. Товарищи посоветовали мастеру угодить заказчику, а он послушался их только наполовину и сделал статую огромных размеров, чтобы тщеславие правителя было удовлетворено. Но лицо у скульптуры было гневное. Мастер показал настоящий характер правителя, и ему это, конечно, не понравилось. Он вначале и виду не подал, щедро заплатил мастеру и отпустил его домой. А затем приказал уничтожить скульптуру, а про мастера пустил слухи,
что он бездарность. Некоторые люди поверили, а некоторые просто побоялись правителя, зная о его власти и жестокости. Так или иначе, все отвернулись от мастера, и даже собственные дети перестали уважать его. Самолюбие скульптора было так ущемлено, что он ушел далеко в горы и стал жить там в полном одиночестве. Спустя много лет один богатый человек, любивший искусство, решил устроить конкурс. Он пригласил всех известных и малоизвестных скульпторов и предложил им сделать свои работы изо льда. Выигравший должен был получить огромную сумму денег. По счастливой случайности услышал о конкурсе и наш мастер и решил принять в нем участие. Не всю же жизнь прятаться в горах. Он задумал сделать скульптуру прекрасной девушки, которую очень любил в юности, но им не суждено было быть вместе, так как она погибла молодой. Настал день, который должен был определить победителя. Конкурс проводился в главном парке, и все жители и гости города собрались здесь. Они рассматривали удивительные ледяные работы скульпторов и восторгались их мастерством. Скульптуры были здесь различные – сказочных героев, реальных людей, животных и даже растений. Но самой красивой оказалась статуя молодой девушки, которая была так хороша, что от нее сложно было оторвать взгляд. Она была полна жизни и, казалось, сейчас выйдет из оцепенения и пойдет плавной походкой по парку. Жюри определило победителя. Им, несомненно, стал наш мастер. Фотографы фотографировали, художники набрасывали эскизы, зеваки просто аплодировали. Это был успех. Слава вновь вернулась к скульптору, но на этот раз она не вскружила ему голову. Он понимал, что сегодня люди тебя хвалят, а завтра с легкостью могут отвернуться. С тех пор каждый день мастер приходил к своей ледяной девушке. Он хотел запомнить каждое ее очертание и сделать такую же из мрамора. Иногда он беседовал с ней, рассказывая о своей жизни, о жене и детях, о годах, проведенных в горах. Но больше всего она любила слушать о первых весенних цветах, о жужжащих пчелах, о песнях соловья и о золотистой пшенице. Мастер был честен с ней и сказал, что весной ее не станет. Прошел февраль, за ним март, настал апрель. Все люди радовались весне, а мастеру было грустно. Его самая лучшая работа, ледяная девушка, растаяла. Правда, она выполнила свою роль. К нему вновь вернулась известность и появилось много заказчиков. Но на этот раз он всем отказал. У мастера еще оставалось достаточно денег, и он мог позволить себе делать то, что пожелает сам. В горах он нашел огромный кусок мрамора и стал делать новую скульптуру своей любимой девушки. Мастер долго трудился над своей работой, и все говорили ему, что выходит просто замечательно. Но он понимал, что это не то. Та другая изо льда была намного лучше, и он бросил свою затею. Однажды рано утром, пока город еще спал, мастер вышел побродить по улицам. Когда он уже возвращался, то возле дома увидел свою ледяную девушку. Она ему улыбалась, и скульптор улыбнулся в ответ. Он понял, что если ты вкладываешь в работу всю душу, то она будет жить вечно. Пигмалион. Эта история рассказывает о случае, происшедшем с древним скульптором с острова Кипр. Он был отъявленным одиночкой, который всячески сторонился женской компании. Речи о браке для него и быть не могло. Великий воятель принял решение никогда не жениться. Главной целью своей жизни он считал искусство.
которому нужно отдаваться полностью. И не может быть в жизни известного автора места такой глупости, как любовь. Когда он был еще мальчиком и только учился своему ремеслу, то попробовал изваять скульптуру Зевса. Она вышла у него кривая, и все смеялись, глядя на нее. Зевс разгневался на Пигмалиона и послал молнию, чуть не спалившую дом маленького скульптора, а затем, явившись к нему, сказал: «За то, что ты оскорбил меня своим кривым творением, тебя не полюбит ни одна девушка в этом мире. Тебе придется слепить для себя возлюбленную, а так как ваяешь ты плохо, то и девушка у тебя получится страшная, и детей она тебе родит тоже страшных». Сказав так, Зевс исчез. Но все получилось не так, как предрекал главный бог Олимпа. Слава о скульпторе распространялась все дальше, увеличивалось и его мастерство. Статуи, сделанные из мрамора или других твердых материалов, походили на живых людей. Только неестественно бледный цвет кожи выдавал в них творения, лишенные сознания. И все же однажды творец пал жертвой своего же таланта. Тогда и стало понятно, что Пигмалион и Галатея – это пара, которую благословят на небесах. Однажды в мастерской появилась большая слоновая кость, над которой вскоре после непродолжительных раздумий началась работа. Резец двигался словно сам по себе. Высшие силы направляли его, используя для этого руку скульптора. По завершении взгляду предстала чудесная статуя молодой девушки. Каждый, кто мог лицезреть ее, входил в ступор. Она была похожа на живого человека, лишь на мгновение замершего без движения. Это произведение стало вершиной творчества автора. Не думал воятель, чем чревато для него появление новой работы в мастерской. Скульптор все больше и больше начал проводить времени за наблюдением за статуей. Он лишился сна, у него пропало желание есть и работать. Так подшутил художник над собой, влюбившись в неживое существо. Все, о чем теперь он мог думать, это то, как прекрасны ее глаза. Пигмалион стал походить на сумасшедшего. Он старался ухаживать за возлюбленной, так как это делают юноши, добиваясь сердца настоящих девушек. Скульптор носил в мастерскую подарки, покупал дорогие наряды и примерял их на статую, воображая, что она живая, и благодарит его за них. Он играл с возлюбленной, как ребенок с куклой. В своем чудачестве он дошел до того, что приносил свою подругу к обеденному столу, чтобы вкушать пищу в ее компании. По вечерам художник укладывал костяную фигуру спать в постель, укутывая в теплое одеяло. Утром же он выносил любимую в сад, чтобы она могла насладиться пением птиц и игрой солнечных лучей. Естественно, такая необычная романтическая история не могла остаться без внимания богини Венеры, покровительствующей всем влюбленным. До этого момента ни с чем подобным она не сталкивалась. Впервые человек был так сильно и искренне влюблен в неживую фигуру. В сердце богини зародилось желание помочь несчастному скульптору, но не могла же она без просьбы самого смертного вмешаться в его страдания. В день торжеств, которые устраивали люди в древности в честь Венеры, было принято приходить к храму с различными дарами. По поверьям, милосердная богиня появилась на свет именно на Кипре, когда бурное море вытолкнуло ее на берег вместе со вспенившимися волнами. В дар ей приносили тельцов с белоснежной шкурой. Как правило, среди паломников было большое количество людей, узнавших горесть безответной любви. Все они умоляли о взаимности. Возгласил свою молитву и Пигмалион. Он явился к алтарю и попросил, чтобы высшие силы послали ему девушку,
хоть немного похожую на вырезанную им статую. В знак благосклонности пламя перед ним трижды вспыхнуло и затухло. Мастер был удивлен явлением, которое он наблюдал в храме. Что могло это означать, скульптор даже не подозревал. Всю дорогу домой он раздумывал, и в его сердце зародилась надежда, что его просьбы будут исполнены. Но он не мог догадываться, насколько проникнется к его страданиям богиня Венера. Как всегда, пришел Пигмалион в свой дом, чтобы посмотреть на любимую статую. Но только переступил он порог, как замер от удивления. Все было как обычно, но опытный взгляд художника заметил изменения. Мастер подошел и взял за руку свое творение, и было решил, что он окончательно сошел с ума, так как его ладонь прикоснулась не к мертвой слоновьей кости, а к живой коже. Подойдя ближе, обнял юноша свою возлюбленную и увидел, как ее щеки покраснели от румянца. Вены Галатеи наполняла пульсирующая кровь, а легкие вдыхали спертый воздух мастерской. Так добрая богиня подарила жизнь неживой скульптуре и тем самым положила конец страданиям возлюбленного. За всем этим с улыбкой наблюдала Венера. Она искренне радовалась тому, как изменился скульптор. Ранее художник был убежденным одиночкой, все свое время отдающий искусству. Теперь же он готовился к свадьбе со своей ожившей возлюбленной. Сама богиня посетила это торжество, чтобы благословить новобрачных. А Зевсу Венера сказала, что невеста получилась кривая и страшная. Кто его знает, этого Зевса, а вдруг отберет Галатею Пигмалиона? Он же бог, что хочет, то и делает.